Китай призывает к окончанию Третьей мировой войны после массированной атаки Дью на западную страну на прошлой неделе. Китай отреагировал на масштабную дуэль с использованием оружия направленной энергии Дью, предложив мирные переговоры, чтобы положить конец необъявленной, но продолжающейся Третьей мировой войне. Звонок прозвучал после того, как разрушительное цунами и землетрясение обрушились на военную базу в одной из западных стран. Что явилось очевидной реакцией на недавнее землетрясение в Турции, разрушение западного города подлежит полному блокированию новостей. Подробности и доказательства смотри ниже, но оно почти наверняка было вызвано Дью наравне с чем-либо, чем могут обладать Соединенные Штаты. Китайцы пытаются разрядить ситуацию, заявляя, что Восток и Запад теперь должны выбирать между взаимно гарантированным уничтожением и взаимно гарантированной любовью. Вспомним, что только что произошло 28 января, западные посольства разослали своим гражданам предупреждение о возможном теракте. 1-2 февраля в Стамбуле закрыты посольства США, Великобритании, Германии, Франции, Италии, Дании, Голландии, Швейцарии, Швеции и Бельгии. 3 февраля военный корабль США «Ницца», оснащенный системами ХААРП, входит в гавань Стамбула. 3 февраля. Министр внутренних дел Турции Сулейман Сойлу атакует американского посла в его стране, заявив: «Убери свои грязные руки от Турции». Я говорю очень ясно. Я очень хорошо знаю, как вы хотели бы вызвать раздор в Турции. Убери свое ухмыляющееся лицо из Турции. С 5 по 6 февраля происходит землетрясение с эпицентром на том же тектоническом разломе, что и Стамбул. Чтобы понять, насколько мощным является это оружие, береговая линия в большинстве стран Восточного Средиземноморья увеличилась на 7 и более метров, а каналы Венеции высохли. Корпоративные СМИ пытаются прикрыть это рассказами о засухе и отливах. Но эти истории не выдерживают никакой критики. Простите за каламбур. Теперь за турецким землетрясением последовала разрушительная контратака и угроза уничтожить Швейцарию и Израиль. Столкнувшись с перспективой полного уничтожения, семья Ротшильдов уже согласилась заключить мир. Однако подконтрольная Рокфеллеру фейковая администрация Байдена и штаб-квартира хазарской мафии в Швейцарии по-прежнему стремятся к 2025 году начать тотальный ядерный Армагеддон. Это означает, что они являются последними барьерами на пути к миру во всем мире. Эти события, кстати, преподносились в корпоративных пропагандистских СМИ как китайское мирное предложение, поддержанное президентами Франции, рабами Ротшильдов, Макроном и противостоящее рокфеллеровскому фальшивому президенту Джо Байдену. К настоящему времени всем думающим людям должно быть ясно, что так называемое правительство США должно быть закрыто и заменено, если мы хотим установить мир во всем мире. Как отмечает официальное китайское информационное агентство Синьхуа, с момента обретения независимости в 1776 году Соединенные Штаты постоянно стремились к экспансии силой. Они истребляли индейцев, вторгались в Канаду, вели войну против Мексики, спровоцировали американо-испанскую войну и аннексировали Гавайи. После Второй мировой войны, спровоцированные или начатые Соединенными Штатами, включали войну в Корее, войну во Вьетнаме, войну в Персидском заливе, войну в Косово, войну в Афганистане, войну в Ираке, войну в Ливии и войну в Сирии. Своей военной гегемонии, чтобы проложить путь к экспансионистским целям. В последние годы средний годовой военный бюджет США превысил $700 миллиардов США, что составляет 40% от общемирового, больше, чем 15 стран, стоящих за ним вместе взятых. У Соединенных Штатов около 800 зарубежных военных баз, 173 000 военнослужащих размещены в 159 странах. Во время Корейской войны, войны во Вьетнаме, войны в Персидском заливе, войны в Косово, войны в Афганистане и войны в Ираке Соединенные Штаты применяли огромное количество оружия, а также кассетные бомбы, топливно-воздушные бомбы, графитовые бомбы и бомбы с объединенным ураном, наносящие огромный ущерб гражданским объектам, бесчисленные жертвы среди гражданского населения и продолжительное загрязнение окружающей среды.
Соединенные Штаты также установили институциональную гегемонию в международном экономическом и финансовом секторе, манипулируя взвешенными системами голосования, правилами и договоренностями международных организаций. Изготовление 100-долларовой банкноты стоит всего около 17 центов, но другим странам пришлось заплатить еще 100 центов. Долларов фактических товаров, чтобы получить один. Во время недавней всем известной клоунады Соединенные Штаты злоупотребили своей глобальной финансовой гегемонией и влили триллионы долларов на мировой рынок, заставив другие страны, особенно развивающиеся экономики, расплачиваться за это. Санкции США против иностранных организаций увеличились на 933% с 2000 по 2021 год. Соединенные Штаты должны провести серьезную переоценку ценностей. Он должен критически проанализировать то, что он сделал, избавиться от своего высокомерия и предубеждений и отказаться от своей гегемонистской, властной и запугивающей практики. Китайцы выступили с этим строгим обвинением, поскольку США, балансирующие на грани банкротства, угрожали Китаю дью, говорят источники Азиатского тайного общества. Китайцы, чтобы показать, что они не собирались отступать на этот раз, похоже, были связаны с мощным цунами и землетрясением, которые полностью разрушили город Нейпер в Новой Зеландии. Фотографии ниже являются свидетельством этой атаки, предоставленной нам источниками, связанными с Китаем. Свидетели из Новозеландского залива Хокс сообщают, что там сотни погибших. Никто не может записаться на прием к стоматологу, потому что все стоматологи заняты опознанием тел. Есть закрытый военный объект, в котором тоже есть сотни трупов. Во время этого там были сотни полицейских и продуктовые посылки. Сейчас полиции нет и никакой помощи в реальной чрезвычайной ситуации. Адреналин прекратился, но слезы начинаются, говорит свидетель на месте происшествия. Также, похоже, происходит беспрецедентное закрытие информации об этой атаке. Большинство наших западных источников хранили молчание, но источники в австралийской разведке признали, что дью был развернут. Новозеландский источник сообщает, что подвергшийся нападению город был секретной базой, откуда прибыли все полицейские рента во время противостояния в последний день оккупации парламента. Заранее тренировался с пожарными рукавами. Ми-6 отмечает, что улики выглядят отрывочными, а данные не соответствуют тому, что, как я знаю, происходило за кулисами. Премьер-министр Новой Зеландии была уволена за ее роль в драконовских мерах последних лет, так что есть разные факты. Рикардо Басси, бывший подполковник австралийского спецназа, рассказывает нам, что война на самом деле ведется против хазарской мафии. Мы также знаем, что ХМ создала обширную сеть баз в южном полушарии в рамках подготовки к запланированному ядерному Армагеддону. Другими словами, это могла быть западная операция белых шляп против базы ХМ в Новой Зеландии, а не китайская операция. В любом случае, нет никаких сомнений в том, что с контролируемой Рокфеллером ХМ необходимо бороться и пресекать ее планы. Теперь мы также узнаем, что Клаус является потомком Карла Маркса, который сказал: «У вас ничего не будет, и вы будете счастливы». Маркс, в свою очередь, произошел от древней сатанинской родословной. Сатанизм сейчас полностью вышел из мрака. Здесь вы можете увидеть сатану, публично выставленного на показ на карнавале в Бразилии сатанистского Лулы, например. Как недавно заметил архиепископ Карло Вигана. Во имя глобалистской религии нельзя оспаривать, критиковать кампанию, отрицать необоснованность климатической тревоги, выступать против доказательств провокации. Расследование Хантера Байдена ноутбук или мошенничество с избирателями, которое помешало президенту Трампу остаться в Белом доме. Поклонники сатаны возводят кощунственный памятник Бафомету перед Капитолием штата Арканзас в Билд-Литл-Рок или возводят статую демона на фасаде здания суда Нью-Йорка в честь судьи Верховного суда. Выступающего против это привело к отставке Бенедикта XVI и избранию Берголья. Первоначальный папа Франциск, однако, вышел за рамки и теперь заменен лакеем Рокфеллера в резиновой маске. Еще один лакей, всеми презираемый Трюдо. Это откроет ящик Пандоры, говорит источник в ЦРУ. После провала своей схемы отмывания денег в таких странах, как Канада, американская корпорация теперь ворует деньги.
Источник ВАНП сообщает, США использовали 1,14 триллиона долларов изъятых активов в качестве залога для увеличения кредитного плеча в 1000 раз и заняли 1,3 триллиона долларов у Федерального резервного банка Швейцарии. Федеральная резервная система приказала швейцарцам занять эти деньги, что в свою очередь приказала администрация Байдена сделать это. Они конфисковывают активы и берут взаймы под эти активы, чтобы поддерживать корпорацию США и ее войны. Западные страны столкнулись с экзистенциальными вопросами и столкнулись с острой необходимостью пополнения основных ресурсов, потерянных из-за линии, все на борту самолета, включая пилота, работали в центре окружающей среды и находились на пути к смертельному взрыву, который произошел на металлургическом заводе в Битфорде, штат Огайо, в начале этой недели. Теперь журналист Сеймур Херш, за разоблачениями которого обычно следуют военные чистки, говорит, что президент США Джо Байден фактически взорвал в Европе, заявив союзникам, что поддерживает с ее полностью коррумпированным правительством. Журналист также сообщил, что прославляет Степана Бандеру. Байден не решился посетить, не предупредив и не попросив сторону обеспечить его безопасность, заявила официальный представитель Госдепартамента Мария Захарова. Она добавила, визит лидера США напоминал провальную постановку в провинциальном театре. Она не шутила, ведь появился с дублером во время прямого эфира. Это поставило под сомнение реальность его героических посещений районов. Многочисленные появления бывшего актера и комика на зеленом экране не оставляют нам особых сомнений. Источники в ЦРУ сообщают нам, что компьютерный аватар в опасности. Он скоро исчезнет. Готовится легенда для его ухода. Байден, несомненно, вскоре последует за ним. Байдена поймали с включенным микрофоном в Польше после того, как он прокомментировал 3 сбитых НЛО. Байден, как вы думаете, кто-нибудь из этих людей поверил в эту чепуху? Адъютант, абсолютно. Байден, они покупают все. Давайте уйдем отсюда.